Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма власний погляд. Які туристичні вподобання українців цього року, про це в наступні хвилини, ми спілкуємося і з експертом з питань туризму Аркадієм Масловим. Вітаю вас, пане Аркадію. Добрий день, рад привітать. Пане Аркадію. Безумовно, а, е якщо говорити про цей рік, про те, що вже розпочинається по суті туристичний сезон. У зв'язку з анексією Криму, у зв'язку з тим, що українців е зникне можливість по суті відпочивати в Криму. А чего то ветеровераторы сегодня обеспечивают и иные направления, иные маршруты? Безусловно, для Украины это большая проблема, потеря Крыма, да, и оккупация территории Крыма как туристической территории э, безусловно это есть потеря. И большой поток туристов, который был сориентирован на э, Черное море и на побережье Крымское побережье, безусловно он будет частично переориентирован, да, он будет переориентирован на э, Одессу. В первую очередь Николаев, Одесса, Херсон, но в большей степени примет, безусловно, Одесса. Говорить о цифрах, наверное, преждевременно, их можно прогнозировать, но тем не менее, когда мы говорим о внутреннем туризме, когда украинцы отдыхают на территории Украины, переезжая из одной области в другую, то, безусловно, этот поток будет перенесен. Когда мы говорим о въездном туризме, да, мы говорим о туристах из России, мы говорим о иностранцах с территории, скажем, Восточной Европы, да, то безусловно для них э, Крым на ближайшие сезоны потерян э, по ряду обстоятельств в первую очередь нестабильная ситуация. Да. Uh -huh. Все-таки аннексия Крыма это достаточно серьезная проблема для мирового сообщества, для европейского сообщества. И э, наверное, стоит говорить о том, что украинцы будут отдавать свои предпочтения не только отдыху на территории Украины, но и за пределами. Да. Если мы будем говорить о Черном море, то у нас есть. Курорты в Грузии, и есть курорты в Болгарии, которые соответствуют достаточно, э, скажем, приличным стандартам отдыха, да, и ценообразования, и качества и так далее. Но, ну, безусловно, поток туристов будет перераспределяться по направлениям пляжных стран. Uh -huh. Традиционно это Турция, потому что Турция прилагает максимум, э, скажем, усилий для того, чтобы привлекать украинских туристов, а это безвизовый режим. Это, на самом деле, достаточно широко, э, скажем и э, большое количество самолетов, которые перевозят туристов из Украины в Турцию на побережье Средиземноморья. Ну, пожалуй, не только Средиземноморья, да, и, и скажем, Егейского побережья, Егейского моря. Вот. Поэтому этот поток будет, безусловно, в этом году. Э, перемещен, но спрогнозировать в каких объемах, наверное, очень сложно, потому что мы живем в очень нестабильной ситуации, и э, те проблемы, с которыми Украина сталкивается, безусловно, заставляют украинских туристов зажиматься. Да, то есть и они, э, возможно,... Э, в не в первую степень думают о своем отдыхе, да, как mm -hmm. о своей безопасности, а достаток, да, да, в первую очередь. Безусловно, украинский рынок выездного туризма в этом году потеряет достаточно большие объемы по сравнению с предыдущими годами. Но, тем не менее, мы находимся в той ситуации, в которой мы находимся. За критерием цена яки, где краще отпочивать украинцы? Знаете, я всегда говорю, что турецкий туристический рынок, приема туристов из-за границы, иностранцев, да, он просто извратил этих туристов, да, то есть качеством и ценой, потому что на любой вкус от очень дешевых и достаточно качественных продуктов, до достаточно дорогих, да, и по-прежнему их можно получить на территории э, Турции, потому что Турция является на самом деле лидером по приему туристов, да. И я думаю, что Украина по большому счету могла бы э, брать пример, э, безусловно, э, придавая национальный окрас, да, этому тури mm -hmm. туристическому опыту Турции, да по развитию курортных зон и, скажем, зон отдыха и что немаловажно по, по привлечению иностранных инвесторов в сфере туризма для развития инфраструктур, для развития отельных баз и так далее, так далее, так далее. Э -э безусловно, они профессионалы, да, в первую очередь. Во вторую очередь есть, безусловно, европейские страны, да, то есть это побережье Средиземноморья Европы, это Греция, Испания, Италия, да. Как островная, так и материковая. Об этом стоит говорить. И э, все больше и больше из года в год украинские туристы едут отдыхать mm -hmm. в эти курорты. Э, ну, наверное, вот из э, ближайших в радиусе перелета до трех часов, что mm -hmm. достаточно комфортно да, для, для туриста. Наверное, это важные в первую очередь э, страны. Да? Когда мы говорим о более дальних странах, да, безусловно, возникают экзотические страны, безусловно, существует Таиланд, безусловно, существуют Мальдивские острова. Э, летом, к сожалению, в Эмиратах достаточно жарко. Не нужно забывать о Египте, который по-прежнему рад э, туристам из Украины. Поэтому, в общем-то, выбор есть, но я могу с уверенностью сказать, что не появляется каких-то новых стран. Да? Куда бы массово был отток украинских туристов в этих направлениях. То есть все достаточно сложившееся. Пан Аркадий, есть одна проблема. Туры мы купуем в евро или в долларах, а зарплату отримываем в гривне. Безусловно, безусловно. Эта это, это проблема касается не только туристов, которые, в общем-то, пересчитывают и живут в, в гривновой зоне. И, естественно, при курсовых колебаниях, которые происходят за последние, скажем, два месяца, да, то есть безусловно, они видят рост э, своего отдыха, стоимости э, туров и так далее, потому что туры сформури, э, э, сформированы э, за пределами Украины, за, и они э, сформированы в твердых валютах, либо евро, либо доллар, и, к большому сожалению, пересчет на гривны, да, то есть, так как наши зарплаты и наши возможности внутри страны не связаны с валютами, они не пересчитываются, безусловно, в гривном эквиваленте это дороже. Да? Но что на что в общем-то ряд стран, в том числе Турция, да, то есть они предпринимают меры для того, чтобы не потерять украинского туриста uh -huh. и решая проблему э, наших курсовых колебаний, наших, скажем, проблем в этой сфере, да, то есть э, заведомо и умышленно занижая цену для украинского рынка. То есть эта тенденция существует уже пару недель, когда хотельеры, допустим из Турции, да, то есть они заведомо для рынка Украины дают цену там, порядка на 20% ниже, чтобы каким-то образом скомпенсировать mm -hmm. вот эти вот курсовые колебания и так далее, и не потерять тем самым украинских туристов, которые ждут там. Есть определенные результаты, не утрачает турецкий рынок украинских туристов? Я думаю, турецкий рынок, естественно, не доберет тех объемов плановых, которые у них были э, на территории Украины, 100% не доберет, да, то есть... Какие то цифры, да? Безусловно, можно посчитать в конце сезона. На сегодняшний день продажи туров от запланированных достаточно, достаточно скажем, скажу такое слово, может быть, не бизнес-слово, а плачевные, да. Так вот объемы выполняются в лучшем случае на 30-35 от плановых. Это говорит о том, что есть психологическая проблема. Люди зажаты, и естественно, чем больше будет нагнетаться э, ситуация медийная в первую очередь, да, то есть э, на востоке Украины, тем больше страхов по всей территории Украины, и не нужно, наверное, говорить о том, что это проблема там какой-то части, Украины, это проблема всей Украины, да. Э, так вот возникла еще одна проблема к большому к сожалению, да, когда украинские туристы обращаются в туристические агентства и задают сакраментальный вопрос, а можно ли подыскать такой отель, в котором не проживают там граждане России, да? Uh -huh. К большому сожалению, таких отелей нет, да. Э, Потому что туристы из России живут везде, это большой рынок, их много. Но тем не менее такие запросы уже приходят к нам, и в этом на самом деле, наверное, есть такой очень хороший звоночек и нехороший симптом. Потому что эти конфликты, которые возникают за пределами Украины между гражданами разных стран, это, безусловно, очень нехорошо. Ще цього року, ну, зрозуміло, Туреччина Єгипет, тут українці, як правило, ну, останніми роками досить часто відвідують ці країни. А Болгарія, Грузія, ці напрямки, вони перспективні для нас? Так, да, да. ці На направлення динамічно розвиваються. Нужно дати должне, що Грузія, як государство, да, веде політику э, розвиваючої туристичної країни, яка рада бачити у себе э, туристів з усього світу, в тому числі з України. <связываю> из Европы и в том числе из России. Да, поэтому их, скажем, маркетинговая политика и рекламные кампании направлены на то, чтобы привлечь. Естественно, они активны на рынке Украины, привлекая, скажем, все больше и больше э, партнеров на территории Украины для того, чтобы привозить туристов в Грузию. Болгария не менее активная, uh -huh. то есть это направление, которое сформировано гораздо раньше, чем грузинское, скажем, направление. Черного моря, курортов Черного моря так, и, и не только в принципе. Да, то есть, так вот, э, болгары не менее активны, я вам скажу больше. Да, Украине должна быть поставлена политическая задача создать Украину как туристический продукт, положить ее на полки туристических агентств в разных странах мира и привлекать туристов в Украину да, как очень интересную страну, как динамично развивающуюся страну, страну колоссальных возможностей и так далее. Але поки що эта презентация має відбуватися без Крыма. Безусловно, мы понимаем, что Крым это территория Украины, я в этом уверен, то есть я глубоко уверен в том, что Крым это территория Украины, но реалии сегодняшнего дня таковы, да, то есть у Украины есть колоссальные возможности в Карпатах, это зимний отдых, это летний отдых в Карпатах, колоссальные возможности есть на Черном море, которые необходимо развивать и государство должно прилагать максимальные усилия в развитии инфраструктур в первую очередь, да, и, и наверное, предоставить и дать возможность бизнесу прийти на рынки. Да? Тось українські ринки туризму іностранному бізнесу це очень важно. То есть я думаю, що здесь большой кусок роботи над которым є чим займатися. В общем, -то. пане Аркадію, от э, ми пам'ятаємо, які непрості часи переживала Греція, от буквально декілька років тому власне вони ще відбуваються ці невтішні да. процеси, але тим не менш, сьогодні Греція от користується попитом серед українців. Так але я можу Як... объяснить, почему. Да, будь ласка. Я могу объяснить, чому, тому що туризм в Греції це одна із бюджету образуючих строк. Да? То есть, это достаточно большая статья дохода для Греции. И в связи с этим, безусловно, все усилия и органов исполнительной власти, да, и граждан Греции направлены на то, чтобы поддерживать туризм. Потому что, приезжая в Грецию, туристы оставляют деньги, и эти деньги являются частью экономики. Да. Они не могут от этого отказаться. И те кризисные ситуации, которые были в Греции и на сегодняшний день на самом деле остаются, они подталкивают страну да, то есть для того, чтобы что-то менять и в своих скажем э, в рынке туризма в том числе да то есть, э, да они рады они рады они прилагают максимум усилий они упрощают систему получения визы шенгенской для греции да то есть э, я вам скажу больше министр туризма греции частый гость э, в украине и я вам скажу больше он общается э, персонально с туроператорами с туристическими компаниями э, присутствует на территории украины и Промотирует государство Греция с точки зрения туризма. Да? То есть, это то, что должна делать Украина, по большому счету, находясь вот в очень выгодном положении, как туристической страны, которая не использует этих возможностей. Поэтому Греция привлекательна и будет привлекательной все больше и больше. Ну і безумовно, давайте ä, зорієнтуємо людей та да, скільки обійдеться відпочинок, так от ви сказали дійсно, що зараз, ä, зараз ä, в Туреччині готелі на 20% стали доступнішими, стали дешевшими, але тим не менш за системою там all inclusive, ä, харчування, проживання. Скільки в середньому відпочинок обійдеться? Ну чотири, п'ять зірок. Давайте, давайте скажемо так. да, що э, турпродукт формується із різних составляючих. В першу чергу це переліт, да то світочні uh -huh. важливо. Его стоимость, в том числе, да, перелет. Второе, проживание в отеле. Да, трансфер, который осуществляется за границей из аэропорта в отель и обратно. Страховой продукт, это страхование медицинское страхование туриста. Да. И вот эти главные компоненты, из которых состоит турпродукт. Так вот, все компоненты могут меняться в стоимости. Да. Если, допустим, перелет более дешевый, да, соответственно, сервис урезан, соответственно, возможности меньше, и, соответственно, перелет дешевле. А, ну, давайте, наверное, я скажу так, что а, неделя пребывания для одного человека в Турции mm -hmm. там может, наверное, стартовать от 300 долларов. Да? То есть 300 долларов мы можем пересчитать на гривны, там это 3000 гривен. Да? А, безусловно есть, это стандарт, это, стандарт это звездность стандарт, это, стандарт, да, стандарт. Да, да безусловно это звездность звездность три звезды да то есть категория три звезды а если мы можем говорить до какой цены то это по сути равно бесконечности потому что уровень э, предлагаемых сервисов и так далее так далее он безусловно очень широк поэтому э, от 300 долларов до 1000 долларов да то есть это великолепный отдых в общем-то для граждан украины вполне Це на, дорослого людину. Да, на взрослого человека. Діти безкоштовно, до якої. E, значит, ну, у, у разных отелей есть разные правила, да, то есть и возле, возраст может э, варьироваться, это может быть до 6-ти, это может там, до 12 лет. Да? То есть бывают какие-то промо-акции, когда дети до 15 лет считаются детьми, они тоже бесплатно. Поэтому э, существуют различные ситуации. Разумеется. Дякую yeah. вам за размову. Спасибо вам. Глядачам нагадую, что сегодня разом с нами был эксперт с питань туризма Аркадий Маслов. Залишайтеся на парламентском. До побачення.